По дорожке из лунного света, мимо темного мира людей, в балахон сновидений одетый, я крадусь, как последний злодей. Абсолютно на вас не похожий, но я все же такой же, как вы. В этом мире я просто прохожий, заблудился под хохот совы. К вашим черным делам не причастен, но вы косо мне смотрите вслед. За мечтою, за призрачным счастьем я брожу по земле сотни лет. В дне сегодняшнем, веке прошедшем, как свечу, зажигая луну, среди тысяч прекраснейших женщин безуспешно ищу я одну. Сотни лет я ищу понапрасну, бесконечное время кляня, несмотря на личины и маски, ту одну, что узнает меня, ту одну, что заклятие снимет, я ищу наяву и во сне. Ее странное, звонкое имя только Богу известно и мне. И пока луч надежды искрится, будет тихо бродить средь людей и заглядывать женщинам в лица, потерявший покой чародей. Отец, ответь, не без тебя так плохо. Я заблудился, потерял надежду, пал во тьму. Я совершил ошибок очень много. Исправить их, наверное, не смогу. Я растерял друзей, утратил в тебя веру. Я натворил немало страшных дел. Перешагнул все грани, снял запрет. За пути уже боюсь, мне нет. Я не хотел ни силы и ни власти. Я так хотел вернуть на землю мир. С чистилища все души поглотил я. Боже мой, ну что я натворил? И вот я заперт в клетке среди тварей, расплачиваясь за свои грехи. Я вновь обрел одежду среди страданий. Я должен выбраться отсюда, мир спасти. Сейчас, как странник, я иду по свету. Уже давно я проиграл свою дуэль. Я попрошу лишь об одном. Запомнить день тот, когда с небес пал ангел Кастиэль. Черное вино, как мысли грешника, горькая печаль в душе бокала, зеркало, израненное трещиной, и свеча, как жертва ритуала, проникая в тайны полнолуния, совмещая мифы и реальность. Так отшлифовать свое безумие, чтоб признали бред за гениальность, резать вечность мыслью, словно бритвою, мерить свет слепыми мотыльками и на мостовой, годами сбитую, отыскать свой философский камень, из норы за хвост удачу вытянуть, сатану погладить против шерсти, бросить кости, чтоб увидеть истину и найти противоядие смерти. О чинах и слухах не тревожиться, став изображением на медали, чтоб вокруг все крысы и ничтожества, лишь заслышав имя, трепетали. Каждый день до грани, до отчаяния, падать камнем и взлетать, как птица, и уйти внезапно, без прощания, чтоб через столетия возвратиться. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот, ученый, все ходит по цепи кругом, идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы невиданных зверей,
избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес, и дол видений полны, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных чередом из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках, перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, своими сказки говорил. Одну я помню сказку эту, поведаю теперь я свету.